гостра та молодична Одна сальсера видала книгу про те що є частиною її життя про що ця книга подивимось просто зараз то ну ми з тобою давно знакома знаю твоє безконечне пристрасті до сальсі. і коли-то ти мені сказала що даже збираєшся посвятити сальсі книгу ну от вона уже готова Да. Собственно да. говоря, сальса роман, я как я вижу. Да. А, в процессе написания ее ты сказала, что она будет называться Секс в большом городе. Ну да. что, конечно, ждала от этой книги настоящего рок-н-ролла, но пока только вижу сальсу. Скажи, секс, кажется, будет переплетаться у тебя в романе. Куда делся секс, вопрос, да? да Обещали секс? получилось. Как бы это. Вообще все есть, конечно. И все переплетается. Ну, на то это и роман. Потому что если бы не было таких переживаний э, на грани э, каких-то непонятных для меня, несовместимых с танцами, вот все это все на меня нахлынуло, и мне ничего не оставалось, как в этом всем вариться, переживать. И, ну, и даже на сегодняшний день для меня этот путь ну, э, очень захватывающий. И это моя первая книга, она получилась нечаянно и сама по себе случайно. Ну или даже не случайно. Ну, наверное, не случайно. Как и сальса. Я ты говорила, что а, ты в этой книге описывала свой роман, свои отношения с инструктором, партнером по сальсе. А, Знаю, что вы уже не состоите в отношениях, но и в целом вообще это было а, был все-таки художественный вымысел. Либо у вас всё-таки был роман. Ну, это я могу сейчас э, очень хитро вам ответить. Я могу. У меня есть два варианта. Официальный хитрый ответ. И как на самом деле? Тебе какой? И что, как мы с вами мы сами можем додумать? и скажешь, что все это художественный вымысел, все это выдумка. Я могу хитрее. Я могу сказать еще хитрее. Роман – это роман. Воспринимайте, как хотите. И как бы все ответила и ничего не сказала. Нет, но все-таки мы знаем. Что ж мы там знаем? Мы знаем, что ты состояла в отношениях с Константином. Было бы, замечено. Я бы хотела, конечно, задать тебе вопрос, так как у вас уже отношений, вы не стоите в таких близких отношениях друг с другом, как вообще Костя отнесся к тому, что он у тебя остался на страницах твоей книги? Дело в том, что как он к этому отнесся, я еще не знаю. Потому что книга вот вчера напечаталась, поэтому я вам не могу еще рассказать, как он к этому отнесся. Он или... еще не знает. Ну как не знает? Ой, спасибо я, большое. Я ему звоню и рассказываю, что давай, где я могу показать нашим танцующим друзьям он говорит покажем на вечеринке вот вот это все что я могу вам сказать на текущий момент о Косте. у меня с ним спасибо. очень <сёк _дем> хорошие отношения спасибо художественно вымысел в твоей книге, либо ты все писала, что у тебя происходило в жизни, вот четко такая биография. Окей. Okay. Я вам скажу, объясню, как я вам отвечу и объясню свой ответ. Отвечаю я, что это роман, и каждый пусть относится к этому как к роману. Конечно же, основан на реальных событиях. Я вам объясню, почему я так Говорю, потому что э, те типажи, которые я брала, конечно, они из текущей жизни, конечно, это э, где-то смесь нескольких людей, где-то это конкретно один человек. Но э, если кому-то не понравится образ, который написан в романе, я говорю о том, чтобы люди не обижались и пусть воспринимают это как вымысел. Хотя, конечно, э, я так, такого вида писатель, как я вижу по себе сейчас, который не имеет фантазии, который не сидит и пишет темно-синем лесу, текла рук, река. То есть так я не могу писать. Я могу писать только то, что внутри меня. В основном это об эмоциях, о переживаниях. И он такой получился, как бы, может быть, ну я так предполагаю, женский роман. То есть, ну, как он, о том, что девушка или что женщина переживает, когда вот так сказали, или не так не сказали, или не сказали. Обычно, обычно только барды пишут то, что видят. Ну, вероятно, я. Вот даже должна присутствовать, Вероятно, я отношусь вот к этим бардам. Ну, я просто стилистики, честно говоря, не знаю, какие бывают. Я просто знаю, что вот у меня пишется, и оно написала. написало. Я читаю Толстого и думаю, боже, ну как вот он описывает, вот прям внешность, вот этот герой вот такая, борода такие морщины, такое лицо, мне кажется, что вот это, вот это фантазия, вот это я понимаю, там, великие писатели. А я думаю, ну что там, я, мне сказали, я расстроилась, я все это написала. Потом Пять я ответила. В не было, наверное, в <laughs> ну, В романе. Не знаю. Ну, я думаю, что... Кто почитает, э, свое мнение служится. Э, кто читали, это мои коррек корректировщик, ну, те, кто обязаны прочитать. Потом э, художник-оформитель. Вот, э, эти люди очень хорошие отзывы у них были, ну, поэтому я надеюсь, что ну, это же интересно будет. Скажи, часто вообще завязываются отношения у партнеров по сайте, э, так, так как ты уже пишешь про это, пишешь о сексе и о сайте в своем романе, э, э, есть ли на самом деле отношения, э, есть ли до них место? Ну, обычно, наверное, обычное такое дело, да, когда у партнеров завязывается что-то больше, чем просто любовь с танцем. Но дело в том, мы же с вами говорим о социальных танцах, там нет постоянного партнера. Его просто не существует. У кого-то будет переворот сознания. Нет, у женщин нет, у девочек там нет постоянного Вы партнера. поймите, у меня был переворот сознания, когда я пришла на первое занятие. Я была просто в шоке. Когда очень Это еще уже, Да, это... Это Это очень странно, это очень необычно, это очень... В то же время как бы просто, естественно, и все это вместе захватывает. И именно поэтому у меня и появилось только впечатление, эмоции, и поэтому появились эти слова, которые сложились в очень большой текст. Потому что это очень интересно. Социальные танцы они предполагают общение между людьми, а конкретно у женщин общение со всеми мужчинами, а у мужчин общение конкретно со всеми девушками, присутствующими на вечеринке. Со всеми у нас нет одного партнера, и в этом их прелесть, потому что, э, ну, наверное, на танцы с одним партнером я бы, наверное, в 30 лет ну как-то уже была поздно, я так думаю. Давайте, я вот немножко, может быть, дальше тогда от танцев. Но мне кажется, что так можно немножко легче объяснить. Принцип такой: мужчины и женщины, они как будто бы учат один язык какой-то новый. Люди учат. Только этот язык он не буквально словами выражается, а на уровне движения. И потом, когда мы встречаемся на вечеринках или там каких-то любых мероприятиях, мы можем как бы на этом языке немножко общаться. Вот, например. То есть это живые танцы для людей, которые не умеют, которые не танцоры. Я, например, не танцор, ну как-то вот да так ладно. по жизни сложилось. Ну, до 30 лет я, ну как, ну я могла только в хороводе на свадьбе потанцевать, там в конце уже мероприятия. Вот, то есть, конечно, это не, не те танцы, где мы смотрим, весь зал смотрит, балерина танцует, и все думают, боже, это вообще не земное. То есть это не те танцы, это земные танцы, это все равно, что сказать, э Бальные танцы и социальные танцы ⁇ это как э, э, балет и пляска. Вот социально это пляска. Просто это в некоторых странах так сложилось по культуре, что это парные танцы. Мальчик с девочкой танцуют. Они выучивают я, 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 я. Угу. Они учат язык. И когда оба владеют каким-то мере этим языком, это очень любопытно им обмениваться. Вот это самое главное. И мы когда э, первые шаги делали на курсах английского языка, мы пришли там один, одно занятие, два, три. А потом на четвертом занятии нам говорят, вот кто сидит по парам, mm -hmm. поговорите между собой. Нет, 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 нет. поговорите между собой, когда два студента говорят там. Вот из Юней. Да. Другой там, ага, понял. Он отвечает. Там, my name is там так-то and what, what, is you? То есть это интересно, обмениваться друг с другом, ну, как бы, каким-то другим способом информации. Это само по себе это интересно. Ну, понятно, что все люди Смотри, например, как мы с тобой. Я пришла уже к нам на встречу с современным гаджетом, а ты все еще с пишущей машинкой. <свят> ну, ну я, же, я же писательница. С собой, да? У меня все, все варианты, да, как я могу писать. Я понимаю, не нужно метод. Не нужно Нужно, нужно просто выучить вот эту азбуку. То есть понимаете, как буквы в английском языке нужно выучить хотя бы пять слов, и тогда ты уже... Ну, хоть ты, у тебя 5 слов, но тот, кто, кто знает 80 слов, он тебя поймет. То есть вы сможете слегка общаться. И вот в этом весь интерес, потому что когда ты приходишь, каждый человек разговаривает по-разному, каждый запас лексики разный, опыт разный, какой-то человек более симпатичный, какой-то менее, какой-то тебе лично нравится, а какие-то просто на уровне друзей. И ты со всеми ими только на вот этом другом языке говоришь. Вот, то есть, это, эти танцы они складываются из очень-очень маленьких движений, которые ты просто заучиваешь как буквочки. Они такие примитивные. Просто по сравнению с, с танцами, то есть, танцы, которые танцуют на сцене, по сравнению с сценическими танцами, эти танцы примитивные. То есть, они доступны всем. Конечно, в этих танцах тоже есть мега красивые движения, очень профессиональные люди, но это уже, ну, как бы звезды а для массы не надо быть звездой чтобы в них попасть и получать массу удовольствия. именно от вот этого взаимодействия ты попала в сальсо да. а -а пристань какую-то определенную цель ты хотела учиться танцевать ну конечно же, же нет либо же тобой двигался все таки поиск мужского тестостерона я пришла совершенно естественным путем меня есть. меня затащили а я не хотела то есть я говорила я и танцы какие танцы мне говорили, это так красиво. Посмотри, я посмотрела, я говорю, не, ребят, ну я не смогу, ну какие танцы. Вот, то есть я пришла, в общем-то, так, подруга тянула меня очень активно. Ну, друзья, как, как правило, всегда. Она очень хотела научиться, пытаться, и она такую, меня тянула, да, тянула, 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 тянула. Я такую случайно такую попала на вечеринку, да. Мне понравилось, что они все танцуются, но это было не для меня 100%. Но когда я пришла на занятия, и когда мы взяли за руки вот так, mm -hmm. давай за руку возьмем. И я буду тебе сейчас расскажу, как как действовать. Если я буду толкать на тебя руку, ты должна ее э, вести. Uh -huh. Если я буду к себе, ты должна за мной вести. Но ты не должна тянуть меня uh -huh. или останавливать. То есть ты должна расслабить сильно руку. Готова? Ну давай, мы может быть продемонстрируем немножечко позже, или ты хочешь прямо за столом? Хочу ты? сейчас. Смотрите, какие вот видите? Ей уже смешно. и, Я бы сказала даже предпринимчивые. Вот нельзя напрягать руку. Ты напрягла сильно руку. И все-таки, Таня, давай а, с тобой еще раз поговорим, что у тебя конкретно в конкретной книге. Расскажи мне, ну пусть не содержание, расскажи самое интересное, самое главное, потому что а, про Сальсу я уже услышала, про ваше отношение с Костей, практически все уже выяснила для себя. Остается, конечно же, последний вопрос, а, что там есть еще? Угу. Это просто переживание женщины, которая попала случайно на сальсу. И сколько фонтан эмоций какой был у меня благодаря каждому практически занятию. Потому что оно настолько насыщено очень большим количеством эмоций и непонятных состояний. Ну, в моем случае, конечно, может, ну, я уверена, что каждый воспринимает это по-разному, по-своему. И, и опять же, я думаю, что и похожие состояния у многих людей были. Ну, у девушек 100%. Вот. И поэтому. Но ну, это очень просто меня захватывало. Этот период, когда я пришла на первое занятие. Там как складывается моя просто жизнь. Вообще я владею как сказал один Чего парень, один сказал парень, мне тоска когда говорил, он говорил, если бы я тебя сравнивала с напитком, я бы сказала, что ты как шампанское. Так же быстро бьешь голову и так же быстро улетучиваешься. А на утро от тебя болит голова, да? Он про на утро не говорил, он сказал, быстро улетучиваешься. Потом еще какие-то несколько сравнений, я их не помню. там мне было 25 лет, он говорил такой тост. И я помню последнее. Он сказал, если бы я сравнивалась с фильмом, это бы был комедийный триллер. Mm -hmm. Вот что-то комедийный триллеры запомнила и, э, ну, для меня вот как-то жизнь э, в сальсе была, особенно в первый период, похоже реально на комедийный триллер, потому что это все было, когда немножко проходит. Напряжение и рассасывать ситуации. Это все очень-очень сильно смешно, как вот можно было придумать из мухи слона. Но когда этот слон реально тебя полностью вообще захватывает, эти состояния, Ой. и ты просто не знаешь, что делать. Боже, я бы ли убила, или, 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 или родила, или я сами не знаю, что бы делать. То есть, такие обычные для меня это обычное состояние, вот такого метания, непонимания, то есть я чего-то хотела, мне не давали, я ну ладно, все, не надо, все, до свидания, они тут ко мне, я говорю, как вы-то что пришли? Ну вот, вот такое было. Ну для меня это было так, поэтому вот, просто из-за того, что, во-первых, сальса, она очень богата этим всем, ну для меня была, и плюс еще мне очень понравился Костя лично, или я сначала не поняла, лично он мне понравился или нет, но я не понимала, что он вообще делает относительно меня лично или не лично. Из-за этих непоняток получилась такая э, насыщенная история, которая, в общем-то, вся ее, получилась, ну, получается, роман, потому что про мужчину, который нравится, и получается, это роман. Почему ты до сих пор не инструктор по сайту? Хотя а столько слышу впечатлений и эмоций об да. этих танцах. Почему до сих пор ты да. не занимаешься этим серьезно? Это больше форма. Я занимаюсь очень серьезно. Я этим летом поехала на три фестиваля по сальсе. Я вообще очень люблю, я все время танцую. Только слышу музыку, я танцую всегда и в препате, и в пате, автопате. И когда все ушли, только когда с музыкантом уходит, я тоже ухожу. Поэтому... Я вижу, что, тем более со временем, я вижу, что я лучше и лучше, больше и больше это люблю, лучше это делаю и вот, как бы вот так вот. Ну, а насчет работы инструктором очень давно, когда меня спрашивали там год, я подтанцевала два, там три, мне не казалось, что я, я не была уверена, что я хорошо танцую. То есть я умела, но мне ну, как-то вот я для себя не, не, не чувствовала, что я, я считала, да? да, что все, вот я свободна вообще. В этом я вообще как рыба в воде и как бы любому человеку могу что-то подсказать. Я просто этого не чувствовала. А сейчас я это чувствую. Вот после этого лета я очень много общалась с, по всей Украине, все эти танцоры со всеми перетанцевала. Самым главным сольце перетанцевала. Думаю, о, все. Если я потанцевала с Энрике, если я потанцевала с Паулем, если я потанцевала с тем, с тем, с тем. Много с руководителями школ в больших городах. Да? да? с руководителями школ, которые по 10 лет танцуют. Я чувствую, что я не потерялась ни одну секунду. Я себе поставила пятерку по старой схеме. Пять партнеров или пять оценок? Пятерку, пятерку, как в школе, пятерочка. Когда мне я была в школе, мне ставили пятерки или двойки, да. Вот. И, в общем-то, я чувствую, что внутренне как бы я готова к этому. Но я не знаю, как служится в школе, в, этой, в которой я работаю. Ну, не работаю, танцую. В Social Dance Club. Костя, который руководит. Как там будет, им нужны инструктора, нет? Это будет зависеть уже от того, как Костя отреагирует на прочитанную книгу. Тань, ну, все-таки, чем закончилась книга? На чем? Ну, Конечно, многоточие? Если я сейчас расскажу, чем закончилась, кто ее будет читать? Хотя это всем известно. Чем она закончилась? В общем-то, книга закончилась... Закончилась написанием, названием редакции и содержание». Нет. Ну, содержание ты хочешь? Содержание закончилось э, на поцелуе. Угу. Те, кто ждали секса, они чего-то там дождались, но ну, чего не, не дождались, пусть придумывают. Книге, да? Возможно, и третья, и четвертая. Но посмотрим. Материал у меня есть. Покажи еще раз книгу, где можно будет ее купить, где можно будет приобрести. Пока, я думаю, только через меня. Я думаю, что через Social Dance Club. Я думаю, что если в Social Dance Club обратитесь, то они вам скажут, у кого. Ну и у меня, конечно же, потому что. Можно прочитать то, что было по скрипту в этой книге? Мне через правда. месяц выяснилось, что та рыжая оказалась его родной сестрой Ирой. Да, та рыжая. Таня, кто такая рыжая Ира? Та рыжая Ира, мне столько нервов вытребала. Но там все очень подробно написано. То есть я не могла понять, кто это и что это. Она и... тоже занимается сальсой. Конечно, в моей группе. И почему? И почему я? И почему она? И все одновременно. Тогда чего я? В общем, это был очень у меня тяжелый период. И я даже когда через месяц после мы поцеловались, что-то выяснилось про эту рыжую. Но этот месяц я даже не могла его спросить о Они... ней. Танечка, это не, Саша Роман, это Санта-Барбара. <laughs> это, это Санта-Барбара и Тейлер, и конец был света. Ты имена хоть вымышленно писала, или ты все реально? Ну, там все написано, только главный герой с основными именами, все остальные имена изменены, и собирательные образы и прочее, прочее. То есть тебя никто после этого преследовать не будет? Ну, посмотрим, я надеюсь, будут. <laughs> да. Я знаю, что ваша группа по сальси очень часто принимает участие в различных флешмобах. Как ты относишься к флешмобам? Если это за любовь, за мир во всем мире, конечно, очень положительно. Это весело, это интересно, хорошо. Ну что ж, компания Ice Bucket Challenge организовала флешмоб, когда человек должен обливаться ледяной водой, после чего он перечисляет наличные средства в благотворительный фонд компании, которая исследует аммиотерапевтический склероз. Mm -hmm. Вот. Очень распространилась эта компания, этот флешмоб по миру. Обливалась ли ты уже водой ледяной? Я пока не обливалась, я только сегодня видела видео, где обливался Костя. Да, я поставила ему лайк и супер молодец. Ну что, конечно, флешмобы, танцы, романы э, делают нашу жизнь разнообразной, счастливой и эмоциональной. Э, очень скоро состоится презентация твоей книги, э, в которой ты рассказываешь не только о своей жизни, ты в целом показываешь, описываешь свой портрет. Держи эту книгу свою и давай пару слов перед твоей презентацией. Главное, я, наверное, бы сказала, читайте интересные книги. Танцуйте, пойте, общайтеся з друзям, учитесь розуміти друг друга краще, участвуйте во всех веселих акціях, живите і будьте здоровы. Приймаю ініціативу Ice Bucket Challenge від Руслана Кошулинського і передаю цю ініціативу Арсенію Яценюку, Андрієві Мохникові і Ігорові Мірошниченко. Ой, боже, как хорошо, что у нас в Киеве нет горячей воды, хоть зверь холодной, мыться. Я бросаю вызов своим э, ближайшим друзьям, Сергею Светлакову, Гарику Мартиратяну и Владимиру Познеру. <с realized> <как <Iris> <каклизма> uh... <каклизма> Убирай микрофон. <плодисмент> <каклизма> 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 Целый год хотел это сделать. Ребята, повторите еще круче. We've been nominated for the rice bucket challenge. Who are you challenging? Who am I? Wait, hold on, hold on. What are you doing? We're gonna dump the ice into my fishing waders. All right, it's ice in there, so be careful. Don't like slam it on my head. I'm okay, <laughs> this is a bad idea already. <laughs> oh my goodness. To you all who've challenged me, I do not think it's presidential. Uh, for me to be splashed with ice water mm. so i'm simply going to write you a check i am ready for the ice now okay. all right go that check is for me i don't want to ruin it I think maybe put some water in there, loosen it and get it down to my like cannon. My name is Captain Hart, and I accept the ALS Ice Bucket Challenge. I've been my mom! Here we go, Shibi. Alright, here we go. Ready? <laughs> oh. Oh. I fucking tell. What? What? challenge. I challenge you to it, I must challenge you. <laughs> Друзья, ну что за глупость такая, флешмоб, обливание по системе Иванова. И тем не менее, мне передали эстафету. Ее я получила от своего соведущего Михаила Агабабова. Танечка, я бы посоветовал тебе... Осторожнее мечтать. Михаил. Танечка, может быть... Я готова. <шес> Это был Ice Bucket Challenge, друзья.